Назад. Привет. Побежали. Это место намного больше, чем я думал. Разрушение арматуры скафандра. Если будем держаться вместе, у нас будет шанс пожить подольше.
Получите медицинскую помощь. Внимание! Состояние здоровья критическое. Эй, Лутер, ты меня слышишь? Мы оставляем базу. Забудьте о Фримене. Если у вас есть цели для бомбового удара, отметьте их на тактической карте. Если нет, рвите когти. Повторяю, мы оставляем базу и вызываем авиаудар. Дайте нам цели и смотритесь отсюда.
Если останетесь, можете забыть и о себе.